Это я хочу показать тем людям, которые говорят, что ЖК Андреевский худший вариант. Вот смотрите, получается лесополоса отбитая такая, вот там через дорогу, за нее идет электрички, за ней идет маршрутка 28-я. Если подать чуть дальше пройти, там получается у нас 29-я маршрутка до центрального рынка. Как бы нормально, я так сильно не слышу этих поездов. В принципе. Я не сказал, что здесь такой громкий, пока не менее нормальный вариант. И теперь посмотрим с другой стороны, что у нас есть. Ой. Опять повторяю, ЖК Андреевский новый район, он только обустраивается. Вот у нас получается еще застройщики идут, он частный сектор. Где мы сейчас находимся, если я не ошибаюсь, это Медведевские застройки. Вот там выше, вот эти вот, все вверху, там получается, я не помню их фамилии. Ой, Салаев, по-моему, не помню точно, ну, короче, это другие застройщики идут. Плюс частный сектор, газ, везде все. Вот получается база строительных материалов. Вот там вот еще одна новая строится. Судя по всем планам, которые я тут смотрел, там где-то вот в этом районе, вот где-то вот здесь вот, блин, там должен быть большой полукруг быть. Вон пятерочка, пожалуйста. И там получается в той стороне, там идет эти, будут торговые центры, там, ну, короче, ничем не хуже, чем в том же самом центре, как бы. Но опять же, это все в проекте, как оно все будет, неизвестно. У нас с каждым годом все хуже и хуже все происходит. Вот, пожалуйста. Сейчас посмотрите. По поводу застройщиков, я же как говорю, тут каждый по-разному, я уверен, наверное, процентов на 80 или на 90, что у нас нету таких застройщиков, которые были ответственны. Все равно где-то в чем-то, как-то, они берут и экономят, это в любом случае. Где-то у кого-то все равно косяки есть, как ни крути. По мне, это оптимальный вариант, как бы, покупки квартиры в этих районах. Тихий, спокойный, экология обалденная, загазованности нету, ничего нету, выехать на трассу, пожалуйста, все отлично. Это как бы не реклама, это как бы свое наблюдение того, что я как бы вижу. Это опять же по мне. Вам, конечно, решать. А если так вот разобраться, можно вообще по-хорошему вообще частный дом купить, и сам участок и пристроиться. Так что как бы так. Я бы схожу, конечно, по ремонтам. Много квартир видел, много районов видел. Это мне больше нравится. Тихий, спокойный. Инфраструктура, я думаю, это все наладится. Я же говорю, это новый район, его только начали застраивать. Так что, если кому-то нужна помощь в плане ремонта или отделки, или что-то в этом роде, пожалуйста, телефончик, пишите, звоните. До новых встреч. Желаем удачи.